Ну, по поводу формы. Как вы считаете, ликвидация это плохо, да, Вам не нравится слово ликвидация? А нравится борьба, да, или что? Или вообще ничего не, не надо? Конечно, давай, раз. Раз. давай а. вот так вот не с вами поговорим. Каким-то одним мероприятием или даже ну, рядом мероприятием мы можем это дело ликвидировать? Нет, Нет, конечно. Мы можем снизить очень здорово проходить. Потому... И повернуть мне сейчас например, нравится, что вот среди молодежи стало популярно, что вот, мальчишки Слава начали Богу. качаться. Слава вот, Богу. Вот качков конечно. много стоит. И я вот сказал, что я вот уверен, что действительно Слава самый хиликами и пытается там себе. Это вот очень хорошо. Процесс а пошел, а да, однозначно. То есть процесс он тоже несет. Слово ликвидация, она ну, не может в таком степени, но нет больше даже, даже слово борьба не поднимается. Ну, с кем бороться? С своими же людьми. Образумник, да. Я вам классический пример, по-моему, уже рассказывал. Когда я тонул, вы не тонули, да? да ну, я Помните, я вам этот да. случай рассказывал, нет? Да. Или нет? Повторю. Да, я не помню. Но я его сто раз уже рассказывал, повторюсь, сто по первый когда я там в армии. Ну, пьяненький был такой чуть-чуть. Девчонки там перед девчонками по это вот показать, что какие мы смелые. Волны, я в Севастополе служил, на Херсонесе там, там, такие волны красивые, а там, говорят, место просто такое клятое, там очень много людей погибло. Mm -hmm. Именно на этом месте, потому что там водовороты. Mm -hmm. И вот когда я там на берегу, наверное, кто-то мне говорил, это то умничал и говорил, там, зачем ты пошел плавать, ну я слабенько плавал, тем более, где у нас в эти волны такие были, а это я впервые из моря увидел в армии. И кто-то рассказывал с берегом, что зачем ты там пошел плавать, зачем ты там еще чего-нибудь, ну да. Потому что на берегу осталось много людей. А нас там трое или четверо пошли. А ты тонул, а да? Я тонул. То реально. Тебе надо, так тебе надо было взять, если которую ликвидировать и утопить меня. Не Нет, просто не плаводнились. Не так, не, не так. А Нашелся а человек, два человека, а которые не стали и вытащили, и вытащили и меня. И вы сейчас должны найти такие люди. Вот вы должны, депутаты горсовета, взять и вытащить молодежь. Молодежь реально тонет. Но... Не вся, не вопрос, не вся, Томик. Я не вижу, что Но те, которых... Ну, те, которых... занимаются здоровьем, вести здоровый образ жизни. У меня есть такой значок. И у меня есть еще один значок, который круглый. Который, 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 есть? Здесь. Надо его восстановить. Давайте восстановим. Сейчас. Это Давайте было. Давайте восстановим. А надо узнать, Но кто у нас... был. Они же еще должны живы я быть. Я найду значок. Да, Конечно, нет, значков у меня полно. Я купил их на... Это вот. Их же значки тогда печатали миллионными тиражами. И я нашел человека на, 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 на рыночке, у которого этих значков было пол ведра. Я у него купил их много. А у него, оказывается, ну, в общем, история там этих значков, что он был один из тех людей, которых эти значки раздавал. Да. И вот это, мне их очень по дешевке. Значок не вопрос. а где тут? Слово трезвость нехорошее. Вот здоровый образ Ой, Господи, правда. Надо подумать. Один он, он, оно он, он, кстати будет. То есть позитивный. Вы помните его? Вы помните его? Ну, общество трезвости. Что там позитивно? Нет, нет. Нет. А где это было? Где это было общество трезвости? Я его Тут не составил. Нет, по союзу, да. Я имею в виду Николая. Территориально, не помните? они распространялись через э, партию. штаб ну, какой-то был. Отделения были, каждый э, райисполковник был. Какой-то со... штаб был отдельный? А, Я не помню. А, а... и... ]Yes. Ну, разная тема. Вот, призва с... gaat... с... исключает наркотики. То ну под ну, под... То есть, вот, здоровый образ жизни, это лучше Я... Знаешь, я думал относительно слогана, вот слоган, хороший. Вот, например, I love New York, да? Сколько мы это сделали? Mm. Нью-Йорк, ну, даже наши. Например, сделать Айлаф Николаев, -то, ну тоже можно, mm. но я, это не вставляет. Я тебе, скажу это не слово, но учти, это мой копирайт. Mm. Вы же говорите, вы, вы говорите, вы, говорите это, фамилию можете сказать, вас фамилию скажите, если это копирайт. Копирайт мой. Фамилию скажите. Видите, она снимает видео. Я, я, я тебе скажу, видео она не снимает. Нет, мне не летает. Записывает звук. Из двух предложений. Ну, в принципе, можно и да. одно. А. Первое. Я живу в Николаеве. Николаев-мой город. Вот почему, почему вот здесь какая-то фишка. Фишка в том, а. что Yeah. То есть я хозяин. No. То есть стать хозяином своего города, mm -hmm. своей судьбы, своей жизни, вот никуда течет. То есть я, я люблю, ну я же вас. Я Согласен. люблю Машу, там, я люблю вот еще что-то, пиво. люблю. А вот я стал хозяином вот, Николаевичем. Мой кур, это очень физическая, вот ее она с большим смыслом, и у нее ценность этого слова она очень большая. Согласен. Пожелание нашему форуму, Вы придете? Ну, если надо приду, но я, Вы в общем-то. Нет, я, я, у меня немножко другое. Я буду ну, люблю лик иди. Я что-то говорил, в что общем а как по-другому? Не борьба. А отличный пример. На вот, например, у uh, фитнеса uh, был юбилей uh, какой-то, шесть лет, по-моему. И они сделали флешмоб на советская. Ну, там поднимали the штангу, the там какие-то упражнения, пытались сжимались, uh -huh. там что-то делали. Вот это вот хорошее, это, то есть надо какие-то модные элементы приводить. И молодежь, она любит ä, быть включили. То есть вот флешмоб, что такое флешмоб? Я делаю один, нажимаю, это одно, когда вся площадь отжимается, вот как круто. Да. Я как часть этого, я как часть этого. Да, это да, и вот когда вот делают такие мероприятия, где они чего-то делают делают сообща, они становятся частью чего-то, это вот, по-моему, вот сейчас для молодежи на ну, этом конце. Да, а делать как часть чего, не бороться с кем-то быть частью здоровых людей, быть там, целевым, вот, вот как религия, вот это религия. Сейчас это, это очень хорошая, кстати, вот протестантская, как очень много церкви, у них есть программа против наркотиков и алкоголя. Они же как, они говорят, я вот был, я я с этим покончу. я сейчас чай, у меня исчезли болезни, меня, для меня сейчас женщины обращают внимание, я сейчас могу быть там стрелять, могу это. И вот, вот таким примером. Я хочу быть с ними. То есть вот, в, в тупом <со> -вот> <со> -вот> В таком плане да. А вот бороться, объединиться, чтобы кого-то рекламировать, мне это не То есть немножко надо фишку. Сменить... А по слогам, вот давай обдумаем. Мы будем подбирать слово. Николай вчера, мой город, он из большим смыслом. Это быть хозяином города, быть хозяином себя, быть хозяином судьбы. То есть я несу ответственность своей свои ага. А я, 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 раз я хозяин, я, это мой город, я должен его очистить, я должен за ним следить, я должен за собой там ухаживать и хотелось, а я не бросать на кому -то. И коротко, даже против того, что вот майки будут такие, то вот именно с таким словом. Спасибо. Николай, вчера мой. Спасибо.